Так, друзі, всім привіт! Сьогодні субота, я на барахолці, забігаючи наперед, хочу вам сказати, що сьогодні декілька цікавих речей буде, тому дивіться до кінця і не забудьте ставити подобайки, а також підписуватися на канал. Ну і поїхали. Ваше здоровье. Ваше здоровье. Внимание, в этом доме живут немцы. Кто будет нарушить покой, будет расстрелян. Надо какая-то рабочая. У меня такая дома, только, только там рамка. Кто только будет шумить? Именно тех времен рамка. Черная такая, широкая. Расстрелян. Нет, это вот у меня лучший реализатор мира и тетя Марина. Вот она в оранжевой вот посуд ты дивите. Здесь у вас такая. Вот смотри, вилки принесли. А сколько чашки вот такие вот? 600 гривен. Друзья, чашечки. Керамическая 1000 гривен. 600. Салатница 2000 гривен. 1127. Посмотри, 2000. вот сфотографирую вот это вот интересную вещь. Именно люфтва, по оригинал. Вот девица. Выбелки. 309 200. Сколько? Ну просим 1000 гривен, там 100 гривен а уступят. Ты не знаешь, да? куда Алекс с этим другом и сидит? Алек Лек. Так, 1000 гривен. Понять, если бы он меня да не предупредил, нет. я бы знал. Где? Торг это рыцарский крест военных заслуг, который носился на... На шар. Вы поняли? 800 гривен. Мне нравится. А он что она? Здесь без мечей, а это а граждан. Немцы. <с <с ты, говорит, наливал, чтобы танцевать. Да, это же танцы, ты, там же танцевал. Но есть торг, кому будет цикало. Человек Цены. продал в Калифорнии, там все клеим, он так открывается. На дырочке. На груди носится, на кольце. могу показать, но если интересно. Ну, если это, можете покажите. Ну, долго. Ай, шо? 100 а этот стоит сто долларов. чтобы туда. посмотреть только. Да нет, там... Сейчас, секундочку. Сейчас. Дядька, я кейс. А вдруг я вам не лады, я его Так, а это 100 долларов, это для меня 100 долларов, все таки да. видно, что да, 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 да. А что это за компас? Это советский, там Москва, на 30-е годы. 30-е, да? А сколько? 100 гривен. гривен. Есть некоторые вещи, которые я не выкладываю. А монеты так, это левица. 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 Мне да. это не интересно, да. дружище. Это я собираю сокровища третьего рынка. Ну, Если это. по Окей. рублям, вот товарищ. -то монета? Вот товарищ, подойди, расскажи ему эту историю. Он тебя сейчас купит прямо сейчас. Да? Владик, послушай. Смотри, 34 вот такой, год, номер нет? и этот сам. Слушай, Это все открывает, я могу тебе показать. А я видел, я что открывал. <связь> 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 а какие у вас еще ножи? Любые. <связь> Любые. Ну, а Кулеч, кулечек. Ну, от 5 до 15. Да. Ну там что? зависит от комплектации и зависит от состояния. Вы поняли? Есть там. Так. так. Давайте интересные Такие вот речи. Так, что тут у нас? флаберчик Два с половиной там нема так и вот, вот софларик стол не плавай

Непоганий стан. 7, да? так? Ось револьвер. револьвір. Дерев'яні руки в'я. тисяч коштує з кабурой. До речі, дав, давно вже хотів купати каратеша. Але зараз не дуже з грошами. Так, друзья, а вот еще один вариант. Так, зараз дістану одной рукой, так Так, вот такой МРчик. Полностью в рабочем стані. МР-654К. Пневматика. Не, ну цена. А ты настоящий просят, але возможно, торг. присутний. Есть <продуктов> вот такой, <продукт> вот, такая вот кабура. спрашивают Ну я <продукт> так. Так, Ось ще такий ось я ще не помиляюсь, це дрозд. Угу. Дрозд. Так, друзі, ну тут є невеличкі, невеличкі... трави, його треба підробляти. Тут якоїсь гумки не вистачає, ну, точніше вона є, вона вже трошки сопливить. Коли батарейки вставляєш, світла діод не загорається. Ну, треба з ним розбиратися. Є приклад, кейс. П'ять тисяч просять. <рес> ну, <рес> Надавись, кажуть, що треба ще його трішки розібрати, подивитися, що там з ним. Я вам такий Так, а ось. Іж тридцять вісім. Последний шар но тоже вот А что шо, сильный, я? Три тысячи? Конечно. Что такое? Если что, тоже... рядом Это Ну да, зашли По номеру Конечно, идите сюда. Поймите, який Рик. Ты вы покажу, вот так 93, да? да? По Напишите в комментариях, поясни, покажу, забыл. Так, сейчас я... его переломаю, покажу сам патронник. Не